Здравствуйте, мои дорогие друзья! Меня зовут Анна Михайловна, и сегодня мы будем с вами складывать бычка и коровку. Для того, чтобы сложить бычка и коровку, нам с вами понадобится сегодня 2 листа бумаги квадратной формы 15 сантиметров, это чтобы сложить коровку. И для того, чтобы сложить бычка, нам с вами понадобится 2 листа бумаги, тоже квадратной формы 15 сантиметров, чтобы сложить бычка. Сейчас я вам покажу, как складывается голова, также голова складывается у бычка, а потом покажу, как вот у меня получилось так, что вот туловище здесь вот такое вот, а здесь вот такое вот, тоже покажу. Ну что, мои хорошие, надеюсь, уже все готовы, тогда мы с вами приступаем. Сейчас я буду складывать голову нашей коровки. Вот, видите? Видите, какая голова? Вот. Для того, чтобы сложить голову коровки, мы с вами сейчас берем лист бумаги и складываем треугольник. Скрываем. С другой стороны также складываем. Скрываем. Теперь нам лист бумаги надо поделить на 3 части. Теперь мы с вами делаем вот такой вот носик. Теперь мы, смотрите, вот по этой линии сгиба мы сейчас поднимаем вот сюда. Еще раз смотрите, здесь вот у нас была линия, проглаживаем, и по ней мы сейчас поднимаем вот сюда. Теперь смотрите, мы аккуратненько вот так вот сюда соединяем. Так вот. Это получается носик нашей коровки. Теперь мы с вами будем складывать рожки и ушки. Переворачиваю. Намечаем линию сгиба для ушек и рожек. Здесь у нас, видите, получилось. Вот.
Мы сейчас вот по этой линии вот так вот собираем. Это идет сюда, это сюда, это вот так, так и вот так вот. У нас появляется наш маленький пирог. Точно так же делаем второй. Теперь делаем ушко. И линия зигзаг. Вот такая вот голова коровки у нас с вами получается. Но теперь мы с вами делаем туловище нашей коровки. Берем лист бумаги, складываем его пополам. Раскрываем. И с другой стороны тоже складываю пополам. Раскрываем. И вот так вот загибаем. Теперь переворачиваем. Складываем вот так. С одной стороны и с другой стороны. И здесь уголочек отгибаем. Теперь смотрите, здесь вот эти маленькие уголочки я тоже отгибаю наверх, чтобы они были ровные. Побольше, поменьше, ну как получится, но чтобы они были ровные.
И теперь мы с вами, смотрите, вытягиваем. Раз. Раскрываем, вытягиваем. Два. Это будут наши, видите, вот, ручки. Теперь делаем снизу, смотрите. И теперь смотрите, мы делаем. Мы немножечко сгибаем вот здесь, вот видите, наискосочек. С другой стороны также наискосочек сгибаем. И вот так вот ручку выпрямляем. Ну, точнее у коровки, конечно, там копыта, да. Ну, у нас так вот. Можно вовнутрь брать головочку, видите? Правильно сделаем. Теперь здесь, смотрите, по углам немножко здесь, видите, чуть-чуть вот так вот делаем. Угу. Вот такие вот ножки у нас получаются. И копытца, верно. Вот. Вот такая вот у нас коровка с вами получается. Видно, да? А теперь мы с вами делаем бычка. Головка делается то же самое. А туловище сейчас вам покажу, как делается. Берем квадратный лист бумаги. И смотрите, складываем его пополам. Другую сторону то же самое складываем пополам. Раскрываем. Складываем. Видно, да? Здесь эту головочку мы с вами немножко раскроем, вот так загнем.
И здесь то же самое раскрыли, немножко согнули. И теперь собираем обратно. Вот. Угу. Теперь делаем внизу. Да? Теперь смотрите, помните, мы как сами делали коровки, вот так вот наискосок загибаем. Вот здесь вот та же самое с другой стороны также. И вот так вот кидаем линию зигзаг. И так же, как и коровки, мы здесь вот так вот по бокам. Вот так вот аккуратненько по бокам, чтобы у нас ножки были ровно, точнее, копытца, да. Ну что, мои хорошие, всего вам доброго, до новых встреч, пока-пока.